Namaskar. Welcome back, everyone, to this broadcast of Chaitanya Academy. Today, we are celebrating the most auspicious occasion, that is the Divine Disappearance Day, the Tirubhavatithi, the Viraha Mahotsav, the Separation Festival of my Gurudev, Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. Hare Krishna, мы приветствуем вас в живом эфире. Сегодня мы празднуем день трансцендентного ухода нашего любимого духовного учителя Шрилы Бхактивиданты Нараяны Госвами Махараджа. Нама Шристам Манамапи Сачипутрам Атра Сурупам Рупам Тасья Граджамури Пурим Матурим Густуватим Радха Кунда Магибарам Охо Радика Мадвасам Практуяся Пратита Крипая Сри Гурум Тамнатосми Гураве Гаура Чандрая Радикая Итадале Кришная Кришна Бхактая Тад Бхактая Намо Намаха Ананда Лила Майя Виграхая Хема Бадхивьяча Висундарая Тасмай Маха Премара Сапрадая Чайтанья Чандрая Намо Намасте Чайтанья Чандрая Намо Намасте Чайтанья Чандрая Намо Намасте Шам Сундара Шикандасика Смираха Самурали Манохара Радика Расика Мама Крипа Нидхи Суприя Чарна Кин Курим Куру Твай Васми На Дживами Твоя Вина Ти Викяя Девитам Наямам Чарнантикам. First of all, I offer my sastan dandavat puspanjali, my heart like flowers thousands and thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Parma Rajatama Guru Pada Padma, Nitilila Pravishta Om Vishnupad, Ashtotarasdasi Rupa Nuga Charivarya, Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to Srila Prabhupada, and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis, Vanchakalpa Turubhyascha, Kripa Sindhubhyascha, Putitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namah. By the gracious mercy of Sri Guran Gauranga, today, simultaneously, we are celebrating the Divine Appearance Day of Srila Bhaktivedanta Vaman Goswami Maharaj and also the Divine Disappearance Day of my Gurudev Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. По беспричинной милости Шри Гуру Гуранги сегодня мы празднуем двойное трансцендентное событие – День Божественного Явления Шрилы Бхактивиданты Вамана Госвами Махараджа и День трансцендентного ухода нашего Гурудева Шрилы Бхактивиданты Нараяны Госвами Махараджа. So, first of all, it is appropriate to speak some words about Sri Guru Tattva. Когда заходит речь о Гурудеве или чистом Вайшнаве, уместно сказать несколько слов о Гуру Таттве. Sri Guru is Gaura Priyajana, a very near and dear intimate associate of Sri Gauranga Mahaprabhu. Sri Guru является Гора Прияджана, очень приближенным, дорогим, преданным Чайтани Махапрабху. And simultaneously, Sri Guru is Radha Priya Sakhi, a very dear and intimate maidservant of Shrimati Radhika. Одновременно с этим, Sri Guru является Радха Прия Сакхи, приближенной служанкой Шримати Радхики. In Srimad Bhagavatam, there, Sri Shukadev Goswami Pad, he says, Shanakaya Bhagavallokan Nrilokam Puna Agataha Vimrija Netre Viduran Pritya Uddhava Utsmayan. After Sri Krishna had left this world, at that time, Uddhava was traveling on his way to Badrikashram, and
On the bank of Jamuna, he met with Maitreya Rishi. После того, как Шри Кришна ушел из этого мира, Удава отправился в сторону Бадрика Ашрама, и по пути он встретил Майтрея Риши. And he met also with Vidura. И также Удхава повстречался с Видурой. So when Vidura met with Udhav, he asked, "Oh, how is Krishna and how are the Yadu dynasty?" И когда Видура встретил Удхаву, он спросил его, как поживает Кришна и вся династия Яду. Because Vidura had been on Tirtha Yatra on pilgrimage. And he had not heard the news that, see, Krishna had disappeared from this world and that the Yadu dynasty had also disappeared from this world. Так как Видура был в паломничестве долгое время, он понятия не имел о том, что произошло, что Шри Кришна уже стал апракатой, о том, что вся династия Яду тоже завершила свое пребывание на земле. So, when Uddhavji heard this question, then he became overwhelmed in separation from Sri Krishna. Как только Удхава услышал этот вопрос Видуры, он преисполнился сильнейших чувств разлуки со Шри Кришной. He closed his eyes, and by the force of his love in separation, he went into samadhi trance. Он закрыл глаза и силой любви в разлуке он погрузился в самадхи. And in his trance, he went to Голок. И в своем трансе он отправился на Голоку. So he was there for some time. И какое-то время он пребывал там. Gradually, he came back into external consciousness. Постепенно он вернулся во внешнее сознание. So, Shukadev Goswami saying, Shanaka Bhagavan Lokam, Nrilokam Puna Agata, that gradually, Uddhavji returned to this world of human beings from the world of Sri Krishna. Шукадева Госвами пишет, что постепенно Удхавджи вернулся в этот мир смертных, побывав в трансцендентной обители Шри Кришны. Vimrita netra viduran, and tears of love were streaming from his eyes, and he wiped the tears from his eyes. Слезы любви струились из глаз Удхавы, и он утирал их обеими руками. Pritya Uddhava Utsmayan. And then Uddhav was smiling and he addressed Vidura. И улыбаясь, Удхава обратился к Видуре. Why was Uddhavji smiling? Почему Удхавджи улыбался? Because in his samadhi, in his trance, he had just been with Sri Krishna in the spiritual world. Потому что он только что побывал со Шри Кришной в духовном мире, в самадхи. And Krishna said to him, "Oh, Uddhav, Vidura is asking some questions of you. You should reply to him." И Кришна напомнил, отдернул его, сказал: "Удава, что ты делаешь? Видура задал тебе вопрос и ждет ответа." So on the order of не игнорируй его. Sri Krishna, Udhav came back into this plane and began was smiling because he saw, oh, this Vidura is so dear to Krishna, and Krishna is so dear to Vidura that Krishna himself brought me out from my trance to reply to his questions. И, то есть, подбодряемый Кришной, Удава вышел из транса и открыл глаза, и он улыбался, потому что он был очарован силой любви Кришны к Видуре и силой любви Видуры к Кришне. Oh, so this is Guru Tattva. Вот это принцип Гуру Таттвы. The disciple asks from the core of his heart questions about Krishna to Sri Guru. And Sri Guru, experiencing the transcendental world in his samadhi, is coming to external consciousness and replying to the questions of the disciple. Истинный ученик искренне из глубины сердца вопрошает у Гурудева о Кришне, а Гурудева выходит из трансцендентного плана, выходит из своего самадхи, чтобы поделиться с учеником знаниями о Кришне. So, Sri Guru Tattva is not an ordinary thing. It is the shelter of Sri Guru. The dialogue, questions and answers with Sri Guru, this is not of this world. Поэтому нужно понимать, что и Шри Гуру, он не из мира сего. И сама возможность диалога со Шри Гуру, это не есть нечто обычное, это трансцендентная возможность. It is said in the Ramayana, Agya Gurunam Avicharaniya, that the instruction of the spiritual master, it should not be, it is Avicharaniya, one should not deliberate on it. В Рамайне говорится, что не следует размышлять о наставлении духовного учителя. That means
that one should not deliberate. Should I follow this instruction or not follow this instruction? Это означает, что не следует размышлять, исполнять волю гуру или не исполнять. Or it can mean avicharaniya, ashesh rupain vicharaniya. One must deliberate again and again, abundantly, upon the instructions of the spiritual master. How can I follow that instruction in the best way? Но другое значение вечерания означает, что нужно самым лучшим образом размышлять о том, как исполнить волю Гурудева, каким наилучшим способом это сделать. When Lord Ramachandra was told by his father that you have to leave the kingdom and go to the forest on the day before his coronation ceremony to become the Yuvaraj. Then everyone was saying, oh, you don't have to do this. Когда Дасарат Махарадж повелел по настоятельным требованиям своей супруги, что Рамачандра должен отправиться в ссылку в лес прямо в канун его даты коронации, все придворные, все родственники, все самые близкие люди говорили Рамачандре, что не надо тебе этого делать, нет необходимости тебе исполнять это требование. Because this instruction is unreasonable, it is unprecedented, and it has just come by a trick, by the political wranglings of Kaikeyi. Это просьба твоего отца, его вот это приказание, это результат политических козней Кайкеи, царицы Кайкеи. Вообще, эта просьба настолько необоснованная и абсурдная вообще идея, что вообще глупо тебе уходить в ссылку. But Lord Ramachandra replied, Aham hi vachanagradya patayam apipavake bakshayam bisham tikshnam majayam apicharanave. On the order of my Gurujan, I can jump into fire. If they will say jump into fire, I will jump into fire. Но Рамачандра на это ответил, что по воле старших я готов прыгнуть в огонь, если мне скажут. If they will say drink this deadly poison, I can drink the deadly poison. Если Гуруджан скажут мне выпить яд, я выпью яд. Or if Gurujan will say, oh, fall in the middle of the vast ocean, then Madjayam Apicharnave, I will jump in the middle of the ocean. Если Гуруджан повелят мне занырнуть в глубокий океан, я тут же исполню это повеление. Why? Because Agra Guru Nam, the instructions of our Gurujan, the seniors, are always auspicious, beneficial for our soul. Потому что наставления Гуруджан, они все всегда благодатны для нашей души. So, these are some of the deliberations on Guru Tattva that our Srila Gurudev often used to quote. И это размышления о Гуру Таттве, которые наш Гурудева часто цитировал. So today is Srila Gurudev's disappearance day. What is the meaning of a disappearance day? Сегодня день ухода нашего Гурудева. В чем смысл дня ухода? В чем особенность дня ухода? Srila Gurudev said that the true transcendental guru every day is chanting the holy names and goes into samadhi, into the state of trance. Шрила Гурудева объяснял, что истинный гуру, садгуру, он каждый день проводит много часов в самадхи, погруженный в транс. Sama means same, and dhi means consciousness, samadhi. That Sri Guru and Sri Krishna live in the same plane of consciousness. Sama – это… Gauka Vrindavan. Одно и то же. Идхи – это сознание. То есть гуру всегда пребывает на одном плане бытия с Кришной, на Галоке Вриндаване. So, daily the spiritual master is chanting Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, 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 Hare Hare, and entering into the plane of Sri Krishna's divine lila. Ежедневно Шри Гуру погружается на много часов в транс, в самадхи, воспевая святые имена, созерцает лилы Шри Кришны, участвует в них. So, that is called samadhi. But a day will come when Sri Guru's separation from Sri Krishna is so deep that when he goes into samadhi,
He never comes out again from that samadhi, and that is called Maha Samadhi. Это что-то обычное для Шри The Гуру. Great Samadhi. Каждый день он проводит время, много времени в состоянии самадхи. Но в один день это состояние станет очень глубоким из-за сильного чувства разлуки, и это уже станет маха самадхи, состояние самадхи, из которого Шри Гуру уже не выйдет mm-hmm. на внешний план. And outwardly the people of the world are saying, oh, this is the disappearance day. Все люди в мире скажут, но это он ушел из мира, это день ухода. But see, Guru, his divine form is not cremated, not put lying down in a coffin, but rather with the japamala and in a meditation position, see, Guru stays eternally in Maha, in his great samadhi, Maha Samadhi. Но Шри Гуру не умирает, его не хоронят, не кремируют тело. Трансцендентный виграх у Шри Гуру сидит в трансе. Со своими четками. И так он пребывает в этом состоянии Махасамадхи. So, Vaishnavas, they have no birth, they have no death. Na karma bandhanam janma Vaishnavanam na vidyate. Only they appear and disappear by the action of Sri Krishna's Yogamaya. У Вайшнавов нет ни рождения, ни смерти. Они приходят в этот мир, становятся видимыми по воле йога майи. И в какой-то момент они становятся апракат, невидимыми взору. So our Gurudev is still with us. If we'll pray at his samadhi, or we can also know that he's also staying in our heart. If we pray and take shelter, his mercy will come. Поэтому нужно понимать, что наш Гурудева с нами. Мы можем обращаться к нему в сердце с молитвой. Мы можем навещать его в его самадхи, и Гурудева всегда ответит нам. And by his mercy he will also tell, oh, you should have sadhu sangha. Гурудева всегда напомнит нам милостиво, что стремитесь к садху санге. Sadhu sangha is always necessary. Садху санга это необходимое для всех. So now, having discussed about the principle of Guru Tattva and the principle of the Viraha Mahotsav, the disappearance of Sri Guru, in general, now we speak about Srila Gurudev, the Vyasti Guru, that individual personality. Мы уже обсудили принцип Шри Гуру, Самасти Гуру Татву. Сейчас мы перейдем к обсуждению лил нашего Шрила Гурудева, лил его явления и его деяний. Srila Gurudev was born on the Mouni Amavasya in 1921. То есть услышим о Вьясти Гуру Татве. Шрила Гурудева пришел в этот мир в Мауни Амавасию в 1921 году. So perhaps you know the significance of Mauni Amavasya. When there is a Kumbh Mela, then this Kumbh Mela goes on for 2 months. And in the middle, there is the Mauni Amavasya. And that is the day, it is said, that the Amrita, the nectar, falls to earth and lands in the confluence of the Ganga and Jamuna. How many days ago? Если вы знакомы с праздником Кумбамелы, он длится много дней. И один из важных ключевых дней Кумбамелы – это Мауни Амавасия, день, когда нектар нисходит с небес. But perhaps you know that in that place Prayag, where the nectar falls to earth, this is the place where Supreme Lord Sri Krishna instructed Lord Brahma in the four seed verses of the Srimad Bhagavatam. А может, вы знаете, что это место Праяг, в котором происходит это омовение, что то самое место, на котором Шри Кришна дал наставление Брахмаджи в Чатур Шлоки Бхагаватам, четыре ключевых шлоки Бхагаватам. And then millions of years later, the same Supreme Lord Krishna appeared as Sri Chaitanya Mahaprabhu, and in that exact same spot that is called Dashashvamedha Ghat, in that exact same spot, Krishna, in the form of Chaitanya Mahaprabhu, instructed the Rasakata, the revealed Rasatattva to Srila Rupa Goswami Pad in that place. А потом, миллионы лет спустя, на этом же месте, Дашашвамедха Гати, Верховный Господь Шри Кришна, но в этот раз уже в облике Шри Чайтани Махапрабху, дал наставление по Расататве Шри Рупи Госвами Паду. So the meaning of Srila Gurudev appearing on the Mauni Amavasya means this is the day that the Rasamrita, the nectar of Bhakti Rasa, descends to this world in the form of his very beautiful Harikatha.
Символизм явления Шрилы Гурудева в день Муни Амавасии МТТ указывает на то, что вот с его появлением в мире это произошел как ливень раса Амриты Катхи на землю. So Srila Gurudev appeared in the village of Tiwaripur in now modern Bihar. Шрила Гурудева родился в деревне под названием Тиварипура, которая расположена в штате Бихар. In the Vedic times that place was called Magadha. В ведические времена это место звалось Магадха. So out of humility, Gurudev used to say, "Oh, I was born in the place of Magadha Raj, the king of Magadha, Jarasandha, a great demon." Гурудева, движимый смирением, говорил: "Я родился в земле Магадха, царя Джарасандр, великого демона." And also, when the Pandavas went traveling here and there, they did not go to that state. So it is called Pandava Varjit Desh, the country that was neglected by the Pandavas. So Gurudev, out of humility, said, "I was born in that place, which was also Pandava Varjita Desh." Также вот эта местность известна как Пандава Варджита Деша, потому что пандавы во время своего изгнания, во время ссылки, они избегали этого места, они не посетили его, поэтому это как считается место, которое было проигнорировано пандавами. And also, и поэтому Гурудева говорил очень кротко, что вот я родом из таких земель. Gaya, the place of Buddha is also nearby. So he said, "Oh, it's the place of the atheist Buddha." И также Гая, место Будды, тоже находится неподалеку. И Гурудева говорил: "Вот, я и родом из такого места атеистов Будды." So Gurudev used to speak in this way out of humility, but actually he was born very close to the place of Ahalya and the place where Kevach, the boatman, took Lord Ramachandra across the river, the Ganges River. Это было проявлением смирения Гурудева. На самом деле он родился очень близко от того места, где находилась Ахалья, и того места, где лодочник перевез Рамачандру на другой берег. So his father's name was Baleshwaranath Tiwari. Папу Гурудева звали Балешваранатх Тивари. And his mother's name was Lakshmi. А маму звали Лакшми. They were very high class Brahmin family. And they were initiated in the Sri Sampradaya of Ramanujacharya. Они были высококастовая брахманская семья, вайшнавы, инициированные вайшнавы в Шри Рамануджа Сампрадая. And they gave him the name Sriman Narayana. И Гурудева нарекли Шриман Нараяна. When he was a little baby, he was very peaceful. В детстве Гурудева был прекрасный такой мягкий характер. So his grandmother Dulari Devi called him Bholanath. И бабушка Дулари Деви прозвала внука Бхоланатха. Because he was very simple and peaceful like Lord Shiva. Бхоланат это имя Шивы, потому что Гурудева, будучи маленьким, был простодушным и очень спокойным, как Шива. So his father and his cousin were very expert speakers of Ram Katha, and he was very attracted from a young age to listening to the pastimes of Lord Ramachandra. Папа и кузен Гурудева были прекрасными ораторами, которые рассказывали очень завлекательно Рамаяна Катху. С самого детства Гурудева слушал Рамаяна Катху. And from his childhood, he used to read the Рамачаритмас of Тулсидас and weep. Он обожал в детстве читать Рамачаритмас Тулсидас, и Гурудева плакал и плакал, каждый раз перечитывая. And sometimes in his dreams he would see Sitaram, Lakshmana and Hanuman. Часто во сне Гурудева видел Ситу, Рама, Лакшмана и Ханумана. So, the family guru, sometimes he used to speak Srimad Bhagavatam. Их семейный гуру часто рассказывал Шримад Бхагаватам, Катху. And when he was a boy, he was serving his family guru, arranging a big pandal, where his guru was speaking Srimad Bhagavatam for 1 month, and hearing the whole Srimad Bhagavatam, that's when his first attraction to the Supreme Lord, the original form of the Supreme Lord, Sri Krishna, appeared in his heart. Еще в детстве Гурудева помогал семейному гуру подготовить все к Харикатхе. Гуру, его семейный гуру должен был давать полный Шримад Бхагаватам курс Катхи в течение месяца. И Гурудева все там готовил в пандале, там ухаживал за всеми. И вот в это время он впервые услышал весь Шримад Бхагаватам, и в сердце загорелось желание служения
своем Бхагавану, Верховному Господу Шри Кришне. So when he was about 13 years old in class 9 at school, there was a Sanskrit competition. Когда Гурудев был в 9 классе, ему было около 13 лет, он стал участником конкурса по знанию санскрита. And the young Sriman Narayan, he came first and won a prize. And the prize was a book called The Life, History and Precepts of Nimbaditcha Acharya. И Гурудева выиграл первое место в этом конкурсе по санскриту. Ему в подарок, приз, в качестве приза подарили книгу «Жизнь, история и деяния Нимбадичи Ачари». So, Srila Gurudev said, when he read about the life of the Nimbaditya, the great Vaishnava Acharya, then he was very impressed by his character and his very intense sadhana. Гурудева позже рассказывал, что он очень впечатлился вот этой личностью Нимбадичи Ачари, интенсивностью его садханы, его характером. And from that book, he learned the teaching of Nimbaditcha Acharya, how all the potencies of the Supreme Lord are present in his holy name. И из этой книги Гурудева узнал одно из учений Нимбадичи Ачари о том, что все шакти Господа присутствуют в его святых именах. And that's when Srila Gurudev's taste for chanting became very strong. И вот в то время у Шрилы Гурудева появился сильный вкус к воспеванию святых имен. And he began to chant all the time. But because his family were Ram Bhaktas, he used to chant Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Но так как и Гурудева стал постоянно повторять Махамантру, но из-за того, что семья была бхактами Господа Рамачандры, то он повторял Хари Рам, Хари Рам, Рам Рам, Хари Хари, то есть в другом порядке. As a young student, he was very interested in history. And when he was reading about the medieval history of India, that's when he came across for the first time the history of Sri Chaitanya Mahaprabhu and how he had spread Harinam Sankirtan everywhere. Когда Гурудев учился, он очень любил историю. И когда он изучал историю средневековья Индии, тогда он узнал о Шри Чайтанья Махапрабху и его миссии Харинама Санкиртаны. And Gurudev was very impressed by hearing, reading about the absorption of Шри Чайтанья Махапрабху in the nectar of the holy names. Гурудев очень впечатлило то, что он прочел о том, об авеше, об погруженности Шри Чайтанья Махапрабху, насколько интенсивно он был поглощен Харинамой. Mm-hmm. So, then, when he was about 16, his parents arranged his marriage, but he did not. The marriage didn't take place. First, it was arranged, and the actual marriage took place when he was about 21. И когда Гурудеве было где-то 16 лет, его родители нашли ему невесту, произошла помолвка, но сама свадьба произошла уже годами позже, mm-hmm. когда Гурудеве было 21 год. In his youth, he was a very brilliant athlete, and he was a champion in 100 meters, 200 meters, 400 meters, long jump, high jump. В юности Гурудев был потрясающим спортсменом, занимался легкой атлетикой, там на 100-метровый забег, на прыжки в длину, он всегда побеждал, был медалистом. And he, as a young man, he was working in the, as a police officer. И в юности, то есть когда он был уже молодым мужчиной, он стал работать полицейским. So it was at that time in his life when a disciple of Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur came from Bengal to his village, and his name was Narottamananda Das Brahmachari. И как раз в этот период жизни Гурудев познакомился с Нараттаманандой Дас Брахмачари, учеником Шилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура, который приехал проповедовать в деревню, в которой жил Гурудева. Later he became famous as Sri Bhakti Kamal Madhusudan Maharaj. И позже Нараттамананда Дас Брахмачари прославился как Шрила Бхакти Камал Мадусудан Махарадж. And he also came with Bhakti Kushal Narsingha Maharaj and also one Radhanath Das, who later became Srila Trivikram Maharaj. И он приехал вместе с Бхакти Кушал Нарсимхой Махараджем и Радханатом Дасом. И этот Радханат Дас позже стал Шрилой Тривикрамом Махараджем. So these devotees, they came and they were giving class in the home of one of the senior police commissioners. И вот эти трое вайшнавов, они приехали в деревню Гурудева
и давали харикатху в доме одного из полицейских, So, старших полицейских. Srila Gurudev was invited to attend that program, and he heard Narottamananda Das Brahmachari speak for 7 days on the glories of Prahlad Maharaj. И Гурудева пригласили на эту программу, и в течение 7 дней он слушал Нараттамананда Прабу, как он прославлял Прахлада Махараджа. And then after the class, Srila Gurudev was staying there and asking so many questions to Narottamananda Das Brahmachari that the whole night without eating and drinking, they had Harikatha together. И после лекции Шрила Гурудева всегда задерживался, и весь вечер, всю ночь напролет он задавал вопросы. И ну пахтал вот это услышанное. So then very strong attraction to see Krishna was coming in the heart of Gurudev. В сердце Гурудева появилось сильное влечение к Шри Кришне. But before he had been worshipping Lord Ramachandra, so he felt something that was not reconciled internally. Но вместе с этим новоявленным чувством любви к Кришне появился, стал развиваться внутренний конфликт, потому что ранее всю жизнь Гурудева и вся его семья поклонялись Господу Рамачандре, и ему было трудно примирить вот эти два вектора любви к разным ипостасям. One night in a dream he saw Lord Ram and Lakshman riding on a golden chariot, and Lord Ram told him, "Oh, you can worship Sri Krishna. See, Krishna and myself are non-different." And he gave Gurudev blessings to worship Krishna. И тогда во сне Рамачандра и Лакшман явились Гурудеве, они восседали на колеснице, и Рамачандра сказал, что Шри Кришна и я не отличны. Я благословляю тебя на то, чтобы ты можешь поклоняться Кришне. So, Srila Gurudev now became very, very anxious to attain Krishna prema. To leave all the things of temporary things of this world and be in the shelter of a bona fide guru. И у Гурудева появился сильнейший энтузиазм и рвение к тому, чтобы достичь цель жизни. Он хотел найти духовного учителя и поскорее духовно расти. In Sri Narottamananda Das Brahmachari had been telling him about Srila Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj, who was in Koladip in Navadip Dham. And Srila Gurudev began writing to his guru and they were exchanging letters. Narottamananda рассказал Гурудеве о Шриле Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджи, который жил в Навадвипе, и Гурудев начал переписку с ним. So Gurudev spoke to his superior. He was about to get a promotion, but he said, I want to resign. И Гурудев знал, что ему уже сулят повышение на работе в полицейском участке, но Гурудев сказал своему начальнику, что он хочет уйти в отставку. His senior police officer said, "Oh, what will you do? You're about to get a promotion. What will you do if you leave?" Начальник сказал, как уйти в отставку? У тебя вот-вот сейчас ты получишь повышение. Чем ты собираешься заниматься? Gurudev said, "I will do a business that is all profit and no loss." Гурудев сказал, я буду заниматься бизнесом, в котором одна прибыль и никаких нет потерь. That is, as Krishna said in Bhagavad Gita, Neha Bikramanasya Sti Pratinavayana Vidyate, on this path there is no loss or diminution. Every act of devotional service is to our eternal benefit. Потому что Кришна сам сказал в Бхагавад Гите, что в бхакти одна прибыль, нет никаких потерь, потому что каждый акт преданного служения – это плюс в нашу сторону, в нашем балансе. So then that officer said, "Oh, do your parents agree?" Полицейский сказал, а родители согласились с твоей вот этой идеей? Gurudev said, "Yes." Гурудев сказал, да. Actually, he had not told his parents. На самом деле родителям он вообще ничего не рассказывал о своих планах. But Gurudev was thinking that the mantras of the Veda, the Shastra, is like mother and Guru is father. Because as mother and father give us birth, so the mantras of the Vedas and Guru give us by Diksha a new spiritual birth. So when he asked, do your parents agree, mother and father, Gurudev said yes, because the Guru and Shastra agree. Но так как Гурудев уже по-другому воспринимал, у него уже было видение новых родителей. Мантра ведическая – это мама, а Гуру, который дает мантру, то есть новое рождение – это папа, и когда начальник спросил, а родители твои согласны с твоей идеей, он сказал, да.
честно, потому что и Веды, и Шри Гуру согласны с этой идеей. Guru and Shastra agree that this very rare and precious human form of life is meant to discover transcendental love for the lotus feet of Sri Krishna. And it is not to be squandered and wasted in futile worldly activities. Гуру и Шастра полностью согласны, что вот эта ценная, бесценная форма жизни, человеческая форма жизни должна быть задействована по делу, то есть в служении Шри Кришне, иначе это очень печально, потерять эту возможность быть человеком. So in December 1946, Srila Gurudev, in the middle of the night, disappeared. He ran away from home and by train came to Navadvip Dham. И в декабре 1946 года Гурудева тайком ночью сбежал из дома, сел в поезд и уехал в Навадвип Даму. And he arrived at the station at Navadvip Dham at midnight. Он прибыл в полночь на станцию Навадвипы. And there one brahmachari, Саджан Севак, was walking with a lantern on the platform. Oh, Tiwariji, are you Tiwariji? И Саджан Севак брамачари ходил с фонарем в это время по платформе и звал Тивариджи, Тивариджи, это вы Тивариджи? Oh, that Саджан Севак later became the great Srila Bhaktivedanta Vaman Goswami Maharaj, whose appearance day it is today. Этот Саджан Севак позже стал известен как Шрила Бхактивиданта Ваман Госвами Махарадж, чей день явление мы сегодня празднуем, памятуем. Gurudev was thinking, who is calling me? I didn't tell anyone I was coming. Гурудева был удивлен. Кто зовет меня по имени? Я никого не предупреждал, что я приеду. So then he said, oh, I am Tiwariji. How did you know? Гурудева отозвался на зов. How did you know I was coming? И сказал, я Тивариджи. Откуда вы знаете о том, что я приехал? And then Саджан Севак said, oh, Srila Gurudev, Srila Bhakti Pragyan Kesha Maharaj, he sent me here, he knows everything. Саджан Севак сказал, это мой Гурудева прислал меня за вами, потому что Гурудева знает все. So then Srila Gurudev came and he was brought by Саджан Севак to the lotus feet of Srila Bhakti Pragyan Kesha Goswami Maharaj. И тогда Саджан Севак забрал Гурудева с собой в Матхи и привел его туда к лотосным стопам Парам Гурудева. And he gave pranams and he said, oh, whatever love I had for my parents and family members, all this I'm collecting together and offering at your lotus feet. И Гурудева поклонился лотосным стопам Шрилы Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа и сказал, всю любовь, которую я испытывал к своим родителям, к своим близким и родственникам, я всю эту любовь слагаю тут, у ваших стоп. And tears came in the eyes of Srila Bhakti Pragyan Kesava Goswami. Слезы появились в глазах Шрилы Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа. So in this way, there was the first meeting between the Sadguru and the Satsishya, two eternal associates who have come to this world to show us the example of the Sadguru, perfect disciple, perfect Guru and perfect disciple Satsishya. Таким образом состоялась эта первая встреча в этой лиле, первая встреча между Садгуру, истинным учителем, и Садшишей, истинным учеником, которые являются вечными спутниками Шри Кришны и вечными спутниками друг друга, но они являют вот эту лилу, показать нам образец, идеал для подражания. So Srila Gurudev received Харинам and Дикша on Гаура Пурнима in 1947. В 1947 году, в день Гаура Пурнимы, Шрила Гурудева получил Харинаму и Дикшу. And now, Srila Bhakti Pragyan Kesha Maharaj gave him the name Sri Gaura Narayan Das. Sriman Narayan became Sri Gaura Narayan Das. И Шриман Нараян теперь стал зваться Гора Нараян Дас. The golden Narayan, that is Sri Chaitanya Mahaprabhu. Золотой Нараян, то есть Шри Чайтанья Махапрабху. His servant. Слуга. Гора Нараян Дас. Слуга Золотого Нараяна. So in those days there was no electricity and in the mutt there were only lanterns. And then the glass of the lanterns would become black with soot. So even though Srila Gurudev was from a very aristocratic family and had a high position in society, but now he was performing menial service every day for all the Vaishnavas by cleaning every day the gas lanterns. И в то время не было электричества, матхи все пользовались керосиновыми лампадами,
И Гурудева, несмотря на свое высокое сословие, аристократическое рождение, он служил всем вайшнавам, он чистил вот эту гарь со стекла, очищал всю эту черноту для вайшнавов все время. And twice a day, after prasadam, Srila Gurudev would wash all the pots and the utensils in the kitchen. И каждый день, дважды, Гурудева мыл все кастрюли, все, всю кухонную там утварь, которую использовали в приготовлении прасады. Он убирал. He was very friendly and kind to everyone. Гурудева был очень дружелюбен и очень добр ко всем. So because of this, Srila Bhakti Pragyan Keshmaj gave him the title Bhakta Bandava. The friend of all the devotees. И замечая вот это дружелюбие, это качество Гурудевы, Парам Гурудев дал ему титул Бхакта Бандав, друг всех преданных. So he traveled with Srila Bhakti Pragyan Kesha Maharaj on so many pilgrimages all over India preaching. Гурудева сопровождал Парам Гурудева во время многих паломничеств, турне по Индии. So once while they were traveling, there was a young brahmachari named Ananga Mohan Brahmachari. And he became very sick, very ill with tuberculosis. Во время одного путешествия юный брахмачари Ананга Мохан, он заболел туберкулезом. Mm-hmm. In those days there was no vaccination and it was a very, had a very high mortality rate. В то время не было прививки от туберкулеза, поэтому уровень смертности был очень высоким от туберкулеза. So Ananga Mohan Brahmachari, he was a very simple boy, and he was always absorbed in playing mridanga and singing kirtans, and cooking, and washing the cloth, and serving Srila Bhakti Pragyan Kesha Maharaj in all ways, in with a very simple heart and with great devotion. Ананга Мохан был юным брахмачари, он был очень простодушным, вообще простым таким. Он все время служил, как-то стирал для Парам Гурудева, прибирал, готовил для него. Он очень любил играть на мриданге, петь баджаны. He was not a great scholar or extraordinary by any metric, but he was simple-hearted and devoted to his guru. У него не было никаких особенных там выдающихся талантов, он не славился своими познаниями в шастре, но все же он был, он просто обожал своего гуру и всячески ему служил. So Srila Bhakti Pragyan Kesha Maharaj was very concerned about him, and he took him to so many doctors and to Darjeeling, where he could have just fresh air and it would be easier for him to recuperate. Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж очень переживал за здоровье своего ученика, когда он заболел туберкулезом. Он возил его к разным врачам, даже хотел отвезти его в Дарджилинг, где свежий воздух, чтобы он мог продышаться там хорошо. But and finally the disease was getting worse and worse. Но здоровье таяло все больше и больше, то есть это прогрессировал туберкулез. And Srila Bhakti Pragyan Kesha Maharaj had to go to attend some very important engagements, so he had to select someone who will look after this boy, and no one wanted to do it because to take care of him would mean a great risk of becoming infected also with tuberculosis. Парам Гурудев должен был уехать в какое-то важное мероприятие, и он хотел оставить кого-то из преданных ответственного за уход за Ананга Моханом, но волонтеров не было, потому что все боялись заразиться туберкулезом. My Gurudev volunteered, I will do it. Но Гурудева вызвался, он сказал, я буду присматривать. And Srila Bhakti Pragyan Kesha Maharaj's heart was so moved that his disciple is ready to risk his own life in service. Это очень растрогало Парам Гурудева, когда он понял, что его один ученик готов рисковать своей жизнью, здоровьем ради ухода за другим, за своим братом в Боге. So for this there was a very special reciprocation. И вот и Парам Гурудев, то есть ответил нашему Гурудеву взаимным даром за вот за его so самопожертвование. Парам Гурудев, all the devotees left and Gurudev was staying alone and taking care of that very sick brahmachari, Ananga Mohan. И все преданные уехали вместе с Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджем, а Гурудев остался ухаживать за Ананга Моханом. His health deteriorated more and more. He could not move or walk,
And Srila Gurudev was bathing him, changing his bed, cleaning up his stool and urine, and he was vomiting blood. А Нангамоха становилось все хуже и хуже, он уже кровь, откашливался кровью, он уже не мог ходить сам самостоятельно в туалет, Гурудева ухаживал за ним, мыл его, всячески помогал ему. But in the last moment, he became very serene. Но в последние мгновения жизни Ананга Мохан вдруг стал таким умиротворенным. And he was smiling, and his face was shining effulgent. И на лице засветилась улыбка, и он просто стал сиять. And he was calling out. He said to Agurudev, "Oh, Gurudev is calling me." И обращаясь к нашему Гурудеву, он сказал: "Гурудев зовет меня." Oh, Nityananda Prabhu, Mahaprabhu is calling me. О, Нитянанда Прабу, Махапрабу зовут меня. О, Радха и Кришна calling me. Радха Кришна зовут меня. I am going to Radha and Krishna. Я ухожу к Радхе и Кришне. And at that moment, Srila Gurudev, he grabbed the lotus feet of Ananga Mohan Brahmachari and put them on his head. He said, "Please take me with you, take me with you." И наш Гурудев ухватился за лотосные стопы Ананга Мохан Брамачари, приложил к своей голове и закричал: "Возьми меня с собой тоже." And chanting the holy names, that Brahmachari went to Goloka Vrindavan. И произнося святые имена, этот Брахмачари ушел на Голоку Вриндавану. Oh, and the room was filled with a divine atmosphere. И в комнате в этом проявилась такая божественная атмосфера вдруг. And Srila Gurudev himself said that I was struck with wonder. И сам Гурудева позже рассказывал, он говорит, я был просто удивлен случившимся. Already Srila Gurudev's guru nishtha, faith in the spiritual master, was high. But Gurudev himself said, from that moment, my guru nishtha became double. Изначально гуру ништа нашего Гурудева в Бхакти Прагьяна Кешава Махараджа была очень сильной. Но сам Гурудев признался, он сказал, что в тот момент моя гуру ништа стала в два раза крепче. Because I saw with my own eyes how a person who was serving his Gurudev with devotion, a simple person, in the last moment of his life, he became seized with intense current of divine mercy and happily went to the lotus feet of Radha and Krishna by the power of Guru Kripa, mercy of Guru. Гурудев рассказывал, что моя вера удвоилась, потому что я стал свидетелем вот этого удивительного события, что благодаря своему верному служению Гурудеву этот простой парнишка Брамачари, он в последние мгновения жизни он оказался под потоком духовной милости Крипы Гурудева и перенесся в трансцендентную обитель. So gradually, as Gurudev went on serving his guru, then Sila Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj, he wanted to give him sannyas. И прошли еще годы, наш Гурудева усердно служил Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджи. Наступило время, когда зашла речь о саньясе. That was in 1952. Это произошло в 1952 году. That's 7 years even before Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada took sannyas also from Srila Bhakti Pragyan Kesava Maharaj in 1959. То есть это 1952 год, это на 7 лет раньше, до того, как Шрила Бхактивиданта Свами Прабхупад принял саньясу от Парам Гурудева, Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа. But out of humility, Шрила Гурудев said, "No, it's better that I don't take sannyas." He didn't want to take sannyas out of humility, thinking, "I am not qualified." Но испытывая смирение, Шрила Гурудева отказался от саньясы. Он сказал, "Я не квалифицирован на саньясу." So the situation came to the attention of Srila Bhakti Kushal Narasingha Maharaj, who was a disciple of Bhakti Sanswara Thakur and also the uncle of Srila Vaman Goswami Maharaj. И когда вот это, об этой ситуации узнал Бхакти Кушал Нарасингха Махарадж, который был сам учеником Бхакти Сиддханты Сарасвати Такура и дядей Шрилы Вамана Махараджа. So those three who were going to take sannyas, Radhanath Das Adhikari, Sajjan Sevak Das Brahmachari and Gaur Narayan Das Adhikari, that is Srila Tripika Maharaj, Srila Vaman Maharaj and our Gurudev Srila Bhaktivedanta Narayan Maharaj, Narasingha Maharaj called the three of them together and spoke to them about the duties of a disciple.
И когда вот наступил день того, что Саджан Севак, Раданат с вами и Горан Раданат Дас Адикари. Раданат Дас Адикари, который позже стал Тривикрам Махараджем, то есть это Ваман Махарадж, Тривикрам Махарадж, наш Гуру Дева Гора Нарайан, в кануне их инициации Нарсимха Махарадж призвал их поведать им об уставах ашрама саньясы. So then Нарсимха Махарадж said, the primary duty of a disciple is to fulfill the desire and the order of his Gurudev. We don't have to be concerned about our qualifications. When Gurudev gives an order, when we try to follow it, then the qualification comes by Guru's mercy. Он объяснил, что главная задача, первичная задача ученика – это слушаться Гурудева, то есть принимать волю Гурудевы. И неважно, есть эта квалификация, что мы думаем, у нас есть она, нет ее. Это неважно, если Гурудева решил, что он хочет дать саньясу, значит, он лучше знает и вместе с его волей придет и квалификация. He said, it is not your position to judge your qualification. That is Gurudev's position. Он сказал, не вам решать о том, квалифицированы вы или нет. Это решение Гурудева, его юрисдикция. So you should follow him and fulfill his desire. So then all three agreed. Поэтому делайте то, что хочет Гурудев. И, выслушав эти наставления, тогда все трое согласились и получить саньясу. So that was in 1952. In 1954, Srila Bhaktipragyan Keshavmacharya established Keshavji Gaudiya Math in Mathura. Это было в 52 году, а в 54-м Шрила Бхактипрагьяна Кешава Махарадж уже открыл Кешавджи Гаудия Мат в Матхуре. And he put our Gurudev in charge and then he went back to Bengal. So now Gurudev, who had always been with his Gurudev, traveling everywhere and being based in Navadvip Dham, now Srila Gurudev was staying in Brajmandala. Он назначил Гурудева нашего главным там, в этом храме, а сам вернулся в Навадвипу. То есть это совершенно как прошел новый этап жизни, когда Гурудева был физически разделен со своим учителем, потому что ранее он все время сопровождал своего Гурудева, куда бы тот ни ездил, а сейчас ему пришлось остаться в Матхуре и заведовать храмом. So, on October the 6th, 1968, Srila Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj entered the Nitya Lila, into the Aprakat Lila, the eternal service of Sisya Radha Vinod Bihari in his Nitya Surup as Vinod Manjari. В 1968 году Парам Гурудев ушел в Нити Лилы в своем вечном духовном облике Винод Манджари. And for 20 years after that, our Gurudev was preaching in based in Mathura and every year doing parikrama of all the forests of Brajmandal and inspiring thousands and thousands of Brajbasis to follow the teachings of Srila Chaitanya Mahaprabhu and Srila Rupa Goswami. И наш Гурудев оставался в Матуре в течение последующих 20 лет. Он ежегодно проводил парикрамы по 12 лесам в Раджан, встречал паломников, он вдохновлял преданных местных жителей. So Srila Gurudev was very famous in Brajamandala. Шрила Гурудева был широко известен во Враджа-Мандале. But around the world he was not so well known. Но его, о нем особо никто ничего не знал в других странах. He would not go to the West until 96. Потому что до 96 года Шрила Гурудева не выезжал из Индии. So, 20 years passed. In 1988, Srila Gurudev had to have a heart surgery. And he became very physically weak. То есть прошло 20 лет с ухода его духовного учителя, и у Гурудева начались серьезные проблемы с сердцем. Была назначена, рекомендована операция на сердце. So after this operation, he went to visit Srila Vaman Maharaj in Calcutta. После этой операции Шрила Гурудева отправился навестить Шрилу Вамана Махараджа в Калькутте. Шрила Ваман Махарадж said to him, out of us, I will be the first to leave this world. Раман Махарадж ему сказал, из нас я первым уйду из этого мира. And Gurudev said, no, I will leave before you. Гурудев сказал, нет, я до тебя уйду. Шрила Ваман Махарадж said, no, because you have so much seva. Раман Махарадж сказал, нет, у тебя еще много севы впереди. Our Gurudev, Шрила Бхакти Прагьян Кешав Госвами Махарадж, as we
reserve some great service for you that no one else can do. Потому что наш Гурудева выделил особую миссию, особую севу для тебя. In this whole world, only you can do it. Никто, кроме тебя, не способен ее исполнить. Gurudev said, I am a cardio patient. What can I do? Nothing is possible for me in this lifetime. Now I've become so weak. Гурудев сказал, ну какая сева теперь? У меня такие серьезные проблемы сейчас с сердцем. Я уже, ну, серьезно болен. Srila Vama Maharaj said, you cannot understand now, but when the time comes, then you will understand. Ваман Махарадж сказал, сейчас ты не поймешь ничего, но когда наступит время, тебе все станет ясно. Gurudev said to him, what does our Gurudev want me to do? Гурудев спросил, а что наш Гурудева хочет, чтобы я сделал? Then Srila Vama Maharaj said, I will not tell you now, but after a few years you will understand by yourself, then you will be surprised of what about what I have told you today. Ваман Махарадж сказал, сейчас я тебе ничего рассказывать не буду, но через несколько лет ты сам поймешь, и ты вспомнишь наш разговор и удивишься. Srila Bhaktivedanta Vama Maharaj in his later days manifested this tremendous omniscience. I experienced myself also with him. Позже Шрила Бхактивиданта Вамана Махарадж стал являть всеведение, очень ярко проявленное. Я сам лично столкнулся с этим его даром. So, in May, on May the 5th, 1996, Srila Gurudev left India for the first time and came to the West. 5 мая 1996 года впервые Шрила Гурудева выехал из Индии, отправился в западные страны. First he went to Holland, and then England, and he then came to America. Он посетил Голландию, Англию и позже прилетел в Америку. So many of Srila Prabhupada's disciples were coming to him and taking shelter of him. Много учеников Шрилы Прабхупады стали приходить на даршан Шрилы Гурудевы, принимать у него прибежище. And hundreds of persons who had come in the line of bhakti but become weak and discouraged by various circumstances, seeing him, they all became inspired again, as if they were young teenagers following Srila Prabhupada again. К этому времени очень многие уже ослабли в их практике, садхана стала никудышной. Они уже были немножко потеряны, но увидев Гурудева, они почувствовали такой прилив духовной мощи, как будто бы возродились заново, как стали снова молодыми и полными энтузиазма в бхакти. In that first year, in 1996 in Bhaja, seeing all the devotees coming, Gurudev was crying. And he said, oh, my Gurudev has kept this special service for me. It is all his mercy. And Gurudev was crying and remembering what Srila Vaman Maharaj had told him in 1988. И когда Гурудева стал свидетелем от этого возрождения веры и садханы стольких учеников Шрилы Прабхупады, он растрогался, он расплакался, вспоминая его разговор с Шрилой Ваман Махараджем, который предрек ему, что у нашего Гурудева для тебя особенная миссия. Srila Gurudev was always writing to Srila Vaman Maharaj and Srila Trivikramaraj, please, you are my senior god brothers, please bless me for this service. И Гурудева всегда писал письма Шриле Ваману Махараджу, Шриле Тривикраму Махараджу, выражая почтение им, говоря, вы старший, благословите меня на эту миссию. When Srila Gurudev came to the Los Angeles temple of ISKCON, he went to Srila Prabhupada's rooms, and there on the shelf in Srila Prabhupada's rooms, he saw the books that he himself had packed in Delhi and shipped from India to Srila Prabhupada in America 30 years before. Because when Srila Prabhupada was in America, the only person who was supporting him in the early days was Gurudev. He was in India, and Prabhupada used to write to him and ask, please send cartels, please send Bhadanga, please send deities, send more of my books. And Srila Gurudev from India was sending everything. And now he came and saw those books 30 years later. Когда Гурудева был в Лос-Анджелесе, он навестил храм ИСККОН, и там, зайдя в комнату Шрилы Прабхупады, на полочке он увидел все книги, которые он сам там 30 лет до этого посылал Шриле Прабхупаде в Америку из Индии, потому что когда Шрила Прабхупада прибыл на Джаладути, он прибыл туда ни с чем. И когда он стал
развивать храмы, ему нужны были и музыкальные инструменты, и книги, и божества. И наш Гурудева сам собственными руками все запаковывал, эти посылки, контейнеры, и отсылал все это из Индии в Америку в помощь развитию миссии Шрилы Прабхупады. So, by Gurudev's mercy, I had the opportunity to travel with Srila Gurudev 24 times on 24 world tours everywhere in the world and witness the miracle of his preaching. По милости Гурудева у меня была удивительная возможность сопровождать его в международной турне вокруг мира. 24 раза я объездил мир со Шрилой Гурудевом и стал свидетелем множества чудес, которые происходили во время проповеди Гурудева. It is said, Yuga Dhamma Pravatana Nama Sankirtan, Krishna Shakti Bina Nahitara Pravatan. This chanting of the holy names can only be spread by a person who is empowered by Krishna Shakti. В читании Чаритамрите говорится, что воспевание святых имен Юга-дхарма может быть совершено только тем, кто уполномочен Кришной. Mm-hmm. So I witnessed with my own limited eyes how Srila Gurudev was not preaching everywhere by arguing with people or convincing them. It was simply Shakti, pure Shakti, nectar emanating from him, transforming everyone wherever he went. Я был свидетелем своим ограниченным зрением. Я видел, как Гурудева, как он покорял сердца людей. Он не побеждал их ни какими-то логическими там доводами, интеллектуальными спорами или там чем-то, а он просто пленял всех на уровне сердца, очаровывал своей духовной шакти. It was a mystic power. Просто мистической силой. And once we were in Fiji, однажды мы были в Фиджи. And there was so much opposition there from other institutions to try to stop Srila Gurudev's preaching. И там была очень сильная позиция со стороны другой организации, чтобы остановить проповедь Шрилы Гурудева. So in one temple, president was instructed, if Srila Narayana Maharaj comes, you can let him come and take a darshan and take prasadam and leave, but he should not give class. В одном из храмов президенту храма дали ЦУ, что если сюда придет Шрила Нараян Махарадж, ты можешь его принять, показать ему божества, дать даршан, накормить просадом и все. Он не разрешает никаких лекций, чтобы он не давал тут в храме. And the authority for that area actually knew Шрила Нараян Махарадж very well. And he had told the devotees, don't look in his eyes. И тот, кто заведовал вот этой юрисдикцией, этой территорией организационно, он знал Шрилу Гурудева очень хорошо, поэтому он предостерег всех местных преданных там, ни в коем случае не смотрите ему в глаза, Шрилу Нараяна Махараджа. Because he knew the Mahabhagat Vaishnava has Kripa Kataksh, the power, merciful power of his glance, and he will steal your heart and put it in his pocket forever. Потому что он знал, что Крипа Катакша существует как в арсенале оружия Махабхагават Вайшнава, что он милостивым взором просто схватит ваше сердце и заберет, положит в свой карман навсегда. И поэтому он предостерег всех там нижестоящих, не смотрите ему в глаза. So some devotees brought news to Gurudev in his room. Telling him, oh, they not allow you to speak here and you cannot speak there. And they told devotees, don't come to your classes. They were telling Gurudev about all the persecutions, essentially, towards him. And Gurudev was very peaceful. He said, they are chanting Narayan, Narayan, Narayan so much. They will go to Vaikuntha. И преданные пришли к Гурудеву и рассказали ему о ситуации, вот об этой оппозиции, что всех этих кознях, саботажи, что не разрешает ему нигде давать катху и так далее. И Гурудева просто улыбаясь сказал, эти люди столько раз повторяют мое имя Нараяна, Нараяна, Нараяна. Ну, говоря обо мне, они повторяют Нараяна, Нараяна, и они окажутся на Вайкунтхе в результате. But it was impossible to stop devotees coming. Но все же невозможно было остановить преданных, они продолжали идти к Гурудеву. And it was impossible to control Srila Narayana Maharaj. Why? Because by his mystic power, and I saw this many times, that before Gurudev would come to a place, he would appear in the dreams of the devotees there.
And then when they heard that he was coming, they would run to meet him because he'd already given them mercy in their dreams. Но никакая оппозиция не могла остановить ни Шрилу Гурудева, ни преданных, которые, и людей, которые тянулись к нему, потому что мистическая сила Гурудева была удивительной. Я был свидетелем этого снова и снова во время турне с ним, потому что что происходило? Очень часто Гурудева являлся во снах людям, которые его никогда до этого не видели, и они приходили и рассказывали о своем опыте, что он приходил к ним еще до того, как он приезжал в их город или деревню. And that power was not limited to him. Anyone he gave a blessing to, then they would also become powerful. И Гурудев, не только он сам являл эту мощь, любой, кого Гурудев уполномачивал, он наделял своей шакти. И тот человек становился проводником милости силы Гурудева. When Srila Gurudev would sometimes stop his preaching to rest in some place and write, then he would send his preachers to go ahead to the next place. Иногда Гурудева делал перерыв между городами, между проповедью, оставался где-то на одном месте, где он писал, транскрибировал что-то или переводил, и он отправлял старших преданных на проповедь вперед. So I would fly to the next country, and when I got there to make a program, then many devotees would come to my program, and it happened many times that they would come to me and say, "Oh, Prem Parojan, I never met you before, but I saw you in a dream, and so I am here today." И что происходило, что Гурудев засылал нас вперед, начинать проповедовать до того, как он приедет куда-то в новую страну или город. И часто так было. Я приезжал туда от имени Гурудева, начинал проповедовать, приходили люди и рассказывали мне, что я вас видел или видела во сне уже до этой встречи, и поэтому я тут. And such persons, they were already convinced of everything before even I begin to speak. То есть таким людям несложно было проповедовать, потому что они уже уверовали изначально, они приходили уже с сильной верой. It was, for me, it was very astonishing, because I think I am just an ordinary person, but Gurudev is doing these miracles. Но для меня это было удивительно, потому что я считаю себя обычным человеком, а вот Гурудева такие чудеса устраивает. Once Srila Gurudev, when he was in America, a devotee was coming to his class, but he'd heard many criticisms, don't listen to Srila Narayan Maharaj, don't follow him. But anyway, out of curiosity, he used to come every year and sit at the back and look with squinty eyes and be very suspicious. But he would attend and try to find some fault. Гурудева, каждый раз, когда Гурудева приезжал в Лос-Анджелес, один преданный снова и снова приходил послушать его, несмотря что он уже был накачан всяким ядом негатива, уже его стращали, не слушая Шрилу Нараяна Махараджа, то и плохо, и так. Но все же он почему-то приходил, сидел в конце зала, там такой нахмуренный, и искал к чему придраться, но снова и снова он возвращался. So, when Srila Gurudev used to go to California every year, and every year for 6 years he was going, and then after, on the seventh year, then he realized, oh, I've been making a terrible offense, I've been making a big mistake. This is a great Mahabhagavat Vaishnava, like Srila Prabhupada. Это происходило где-то в течение 6 лет. Гурудева приезжал ежегодно в Калифорнию, и вот этот преданный приходил, вот так и сидел. И только на 7-й год он осознал, что, о боже, что же я наделал, такие оскорбления. Это Mahabhagavat Vaishnava передо мной такой же, как мой Шрила Прабхупад, а я вот с такими злыми мыслями все время ему плохо относился. So, he plucked up the courage and he just wanted to approach Gurudev and say, "Oh, I want, please accept me, I want to surrender to you." Он набрался храбрости и решил подойти к Гурудеву и попросить Гурудева дать ему прибежище. So it was very difficult for him, but he felt now's the time. Но это было сложно, потому что тоже такой переломный момент для него был, преодолеть многие вот эти проблемы, но все же он решился и решил, вот сейчас я подойду и предамся. So in the morning, Srila Gurudev was going on a morning japa walk with a few of the male devotees. По утрам Гурудева всегда выходил на утреннюю прогулку, и прабу какие-то сопровождали его. And that devotee was there chanting and tagging along. А этот преданный пошел вслед за группой всех мужчин, которые шли за Гурудевом с Джапой Малой. So then, when he saw an opportune moment, he came before Srila Narayan and said, "Oh, Maharaj, I want to
Give you my heart. Please accept it. И как только он улучшил такой удобный момент, он подбежал к Гурудеву и сказал: «Махарадж, я хочу отдать вам свое сердце, пожалуйста, примите его». And Srila Gurudev said, no, it's too impure. Гурудев строго посмотрел на него и сказал: «Нет, оно слишком грязное». And what to speak of that devotee? Even all the devotees present there, their heart stopped. Что говорить о том, что почувствовал в этот момент тот преданный, даже все рядом стоявшие преданные, они все прямо как сосало под ложечкой, услышав такой ответ от Гурудева. Then Gurudev smiled. Потом Гурудев улыбнулся. He said, no, your heart is too impure. I'll give you mine. Гурудев сказал: твое сердце слишком загрязненное, чтобы мне давать, но я тебе отдам мое. All devotees cheered, Haribol, Haribol. Тогда все преданные радостно заликовали. Haribol, Haribol. So in this way, Srila Gurudev was stealing the hearts of everyone, even the ones who did not want to give. In the end, he was catching them. Таким образом, Гурудев был как воришкой сердец. Даже кто не хотел расставаться с сердцем, все равно их сердца всегда доставали Шрили Гурудеву. So Srila Gurudev has aprakrita, supernatural guru nishta, loyalty to his spiritual master. Наш Гурудева обладает апракрита гуру ништой, трансцендентной верой в своего гуру. He has aprakrita, supernatural нам ништа. Также у Гурудева апракрита нама ништха, апракрита вера в силу святых имен. One day he was speaking to some devotees in Navadvipa and he said, when Ajamil chanted the name of Narayan at the last moment of his life, that's not the name that liberated him. Actually, the 5 years before when his son was born and the first time he gave his name, your name will be Narayan, that name destroyed all of his karma, past, present and future. Однажды Гурудева в Навадвипе разговаривал с несколькими преданными и сказал, когда Джамил произнес имя Нараяна перед тем, как явились эти ямадуты, это не было то имя, которое избавило его от всей кармы. На самом деле, он произнес это имя 5 лет до этого, когда родился его младший сын, и он его нарек Нараяна, и вот в этот момент он избавился от всей прошлой, настоящей, будущей кармы, сказав, когда он нарек сына Нараяна. Who can believe it? Кто может поверить в When это? When the darshan was over, everyone went, but Srila Gurudev called me back. И когда закончился даршан с преданными, все стали расходиться, но Гурудева подозвал меня вернуться к нему. And then he said, repeat what I have just said in my class, in my darshan. И Гурудев сказал мне, повтори то, что я сейчас сказал во время даршана. I said, Gurudev, you have said, it was not the last name that he chanted when he was about to be taken away by the Yamadutas, but the very first time he uttered the syllables, Narayana, giving the name to his son, all of his karma, past, present and future, was destroyed. And then Gurudev put his hand on my shoulders. Yes. And he just wanted to put that very powerful Nam Nishta into my heart. I felt it at that moment. И Гурудев сказал, так повтори то, что я сказал во время даршана. И я сказал, Шрила Гурудев, вы сказали, что это не было последнее имя Нараяна, которое изрек Аджамил перед тем, как пришли Ямадуты. Это не это имя избавило его от всей прошлой, настоящей, будущей кармы, а то имя Нараяны, которое он произнес ранее 5 лет до этого, когда он нарекал своего новорожденного сына. И Гурудев посмотрел мне в глаза так, сказал, да, правильно, и положил руку на плечо, и я почувствовал этот момент, он как закладывает вот эту особенную ништху в силу святого имени в меня. When we speak of aprakrita nishta, that means supernatural loyalty or faith, then we are speaking about a conviction in the transcendental realities, which cannot be a product of our thinking, our material thought patterns or intelligence or material conviction. It is only a transcendental kripa. Когда мы говорим о апракрита вере, тут речь идет не о чем-то, до чего мы можем сами додуматься или логическими доводами добраться, или интеллектуальными там, познаниями. Это что-то неземное, это трансцендентная вера, которая как вот приходит к нам свыше. So Srila Gurudev used to transmit apakrita nishta
In Sadhu Sangha, the power of association with pure Rasik Vaishnavas. Гурудева, он излучал вот эту апракритаништху в саду сангу, вот эту нерушимую трансцендентную веру в силу общения с садху. You cannot attain lobe, greed in the path of Raganuga Bhakti by following Vaidhi Bhakti for thousands and thousands of lifetimes. But by the association of Brajrasik Vaishnavas, in a moment, they will fill your heart with profound impressions. And that will make one be inclined towards the path of Raganuga Bhakti. Чтобы появилось, то есть можно совершать вайди бхакти в течение многих жизней, но от этого не появится лобха к Рагануга бхакти, влечение к Рагануга бхакти. Но эта лобха может появиться даже благодаря недолгому общению с праджарасик Рагануга вайшнавом, который может заложить в сердце это. There is no other way to enter into Raga Mark. Нет другого пути попасть в Рага Марг. Even if you want it strongly, but you don't have that association. Not possible. Даже если вам очень вот так теоретически очень хотелось, хочется Рагануга Бхакти заниматься, но у вас нет возможности такой Браджарасик Садусанги, ничего не получится, закрыт вход. When Srila Gurudev began his preaching in the West, he used to say, when Srila Prabhupada came, he gave the message, I have come to remind you that Krishna is the supreme personality of Godhead. Когда наш Гурудева начал свою проповедническую миссию в западных странах, он часто говорил преданным, был Шрила Прабхупада, сказал вам, что он пришел, чтобы напомнить вам о том, что Кришна – это Бог. So, Gurudev said, Srila Prabhupada has come to make you remember that Krishna is the supreme personality of Godhead, and now I have come to make you forget that Krishna is the supreme personality of Godhead. Гурудев говорил, Шрила Прабхупада пришел вам всем напомнить тут в западных странах о том, что Кришна – это Бог, а я пришел вам помочь забыть о том, что Он Бог. So, what does that mean? It means first, when we're in the darkness of ignorance, we have to know who is God. Ну, что это значит? Это значит, что когда мы находимся в полной тьме невежества, необходимо знание о том, кто такой Бог. But after being cleansed for some time by following the path of Vaidhi Bhakti, if we want to enter the path of Raganuga Bhakti, then by Brajrasik Vaishnava association, then in our internal relation with Krishna, we forget completely and think, oh, you are Yashoda Nandan, the son of Yashoda. You are Subal Saka, the friend of Subal. You are Radhakanta, the beloved of Shrimati Radhika. Но со временем, когда происходит анарта-нивритти, очищение скверны в процессе вайди-бхакти, то наступает момент, когда нужно забыть об этой айшварии и сфокусироваться на самбанде близости, каких-то определенных отношений, как родительской любви, дружеской любви или романтической любви к Кришне, что как, теперь он не Бог, а он Яшода Нандан, потому что без этого Рагануга-бхакти невозможно. Сила Гурудев has the Aprakrita, and he transmits the Aprakrita Nishta, supernatural faith in Srila Bhaktivinoda Thakur, in Srila Rupa Goswami, in the Holy Dham. И также наш Гурудева обладает Апракрита Ништхой в Шрилу Бхактивинода Такура, в Шри Рупу Госвами Пада, в Святую Дхаму. И вот он прямо излучает из себя вот эту, транслирует вот эту Апракрита Ништху. And especially Радха Ништа. That is the loyalty to the lotus feet of Shrimati Radhika, by which one becomes fixed in the dasi abhiman. I am Radhika's maidservant. И главным образом Гурудева Пракрита Радхани, что сфокусированность понимания на своем положении как верной служанки Шримати Радики. Once we were at Govardhan on Parikrama, and one pandit came there. And Gurudev would give them a chance to speak some Harikatha to all the pilgrims. Однажды мы были на Говардане, один панда или пандит там вышел вперед, и Гурудева всегда предоставлял шанс местным там пандам, пандитам выступить перед аудиторией преданных, что-то порассказывать. So that pandit was a Vaishnava from another Brajrasik Sampradaya. He said, he sang in Brajbhasha, Radha tu Parabhagini. Oh, Srimati Radhika, you are so fortunate. What austerities did you do in your previous life?
that Krishna, who is the Lord of the three worlds, has become submissive to you. И этот пандит, который был вайшнавом из другой браджа, Расик Сампрадай, он встал перед преданными, и он спел местную песню. О, Радика, какие же аскезы ты совершала, чтоб оказаться в положении том, что Кришна, Верховный Господь, вдруг так тебе благоволит But и хочет as soon as угождать that scholar тебе. Said the first line, Radhe tu Bharabhagini, Kontapasya Kin, oh Radhika, you are so fortunate. What tapasya did you perform? Gurudev stopped him and said, don't say this. You should say, oh Krishna, you are fortunate. What austerities did you perform to get the chance to serve my Radhika? Но не успел этот пандит пропеть первую строку, что Радика, какая же ты удачливая, какие аскезы ты совершала, чтобы у тебя была возможность служить Кришне. Гурудев его резко оборвал, сказал, так, не надо вот эту песню петь, спой лучше, Кришна, какой ты удачливый, какие же аскезы ты совершал, чтобы служить Радике. Gurudev's Radha Nishtha was very spontaneous like this. Гурудева была мощнейшая, то есть ярко выраженная Радха Ништа. It is always there in his heart, and any situation would make it manifest. То есть это было его стабильное, это его было обычное состояние, но иногда ситуации, вот такие провокации, как провоцировали это прорваться наружу и стать очевидным для всех окружающих. So, once a devotee asked Srila Gurudev, Chaitanya Mahaprabhu stayed for so many years in about 18 years he stayed in Jagannath Puri, but he came to Vrindavan only for about 10 days. Why did he spend such a short time in Vrindavan? Однажды преданный спросил Шрилу Гурудева. Чайтанья Махапрабху провел почти 18 лет в Джаганатхапуре, но всего лишь где-то 10 дней во Вриндаване. Почему он не приходил сюда чаще, не проводил больше времени во Вриндаване? So, you know, there's a poem. Vrindavana ke brikshako maramana jane koi dara dara ao pata pata pe radhe radhe hoi. So, Gurudev said, oh, when Mahaprabhu came to Vrindavan, he wanted to be in Radhika's bhav. But in Vrindavan, dara dara pata pata pe radhe radhe hoy, all the trees and all the leaves and creepers of Vrindavan were singing radhe radhe radhe, and his Krishna mood was coming back. So he quickly left and went back to Jagannath Puri. И Гурудева объяснил, спев эту песню, что Махапрабху пребывает, это Кришна, находящийся в настроении Шримати Радики. А находясь, когда он оказался во Вриндаване, что там каждый листик, все пылинка, все это поет рады-рады, то Кришна Бхава стала проявляться из Махапрабху, поэтому он быстренько покинул это место, чтобы удерживать то настроение, которое он хотел, в которое он хотел глубже погрузиться. So, I remember once Srila Gurudev was preaching in New Zealand. Однажды Гурудева, когда он проповедовал в Новой Зеландии, and he was undergoing some persecution, some people were trying to control him. Там тоже были всякие неприятности из оппозиции, его пытались контролировать как-то. So after his morning japa walk, he sat down on one sofa and I sat down next to him. И после утренней прогулки Шрила Гурудева сел на диван, я сел... On the ground, not on the sofa, next, on the ground. Гурудева сел на диванчике с джапа мала, я присел у его стоп на полу. And some devotees came and they said, oh, they're trying to stop your preaching here and there. И преданные стали заходить и докладывать Гурудева, тут они опять не разрешают тебе давать катху, и тут запретили. Гурудев, he was in a deep mood, he said, no one can control me. Гурудева был в таком очень глубоком настроении, он сказал, никто меня контролировать не может. And then he looked, he said, even Krishna cannot control me. Ну, потом посмотрел, так сказал, даже Кришна не может меня контролировать. If Krishna tries to do anything, I will say to him, don't you know who I am? Если Кришна что-то попробует как-то контролировать меня, я скажу ему, ты что, не знаешь, кто я? I am the Dasi of Radhika. Я служанка Радики. And then Krishna will stand back and fold his hands and say, excuse me. И Кришна тогда вежливо Please excuse me. Отступит и попросит прощения, сложив руки. And how Gurudev expressed it so sweetly and acted it out. It was as if you could see this relationship between Krishna and this Manjari. Гурудева это настолько сладко изобразил,
что стало понятно, что это действительно что-то его опыт отношений с Кришной. Once Sri Gurudev, he said, you know, in Kartik we are singing Dhammadarashtakam every day. Во время Картики мы всегда поем Дамодараштаку каждый день. But if this song did not say Namo Radhikaye in the end, in the last verse, then I would never sing this song. Однажды Гурудев сказал, ну если бы в последнем куплете не было Namo Radhikaye, то я бы и не стал петь эту Дамодараштаку. So these are some examples of Srila Gurudev's outwardly manifest to the devotees his internal aprakrita radhanishta. Это некоторые вот из примеров того, как Радханишта Гурудева проявлялась снаружи. So once a devotee asks Srila Gurudev, every morning we're putting on our tilak and we say the mantras, Om Keshavaya Nama, Om Narayana Nama, Om Madhavaya Nama, Om Govindaya Nama, Om Trivikramaya Nama, Madhusudanaya Nama. And we say all these names and among them also Vaikuntha Murti's forms of Narayana in Vaikuntha. So, what should we, if we are supposed to be one-pointed to Krishna in Vrindavan, then what should we think about when we put on our tilaks? И однажды преданный спросил Шрилу Гурудева, вот когда мы наносим тилаки утром, начинается Ом Кешавая Намага и так далее, все эти имена Кришны, они достаточно, ну, многие из них Айшвария имена, а мы стараемся вроде бы фокусироваться на настроении Враджа, уж о чем надо думать, когда мы произносим эти мантры? Srila Gurudev said, outwardly, you should say each one of the names, but inwardly, you should only say one name. Om Radhikaye Namaha, I offer myself to Radharani. Gurudev сказал, внешне продолжай повторять все эти мантры, а внутренне говори лишь одну. Om Radhikaye Namaha, я предаюсь Радике. So then that devotee was, he was confused. Преданный был ошарашен немножко. So Gurudev said, well, you say Om Keshavaya Namaha, but in your heart you say, oh, Om Radhika Yenama. Oh, Radhika, I am your dasi. Always remember this. Even when you chant Krishna Nam, always remember the service of Radhika. Преданный все еще был в недоумении. Гурудева пояснил, ну вот ты произносишь Ом Кешавая Намага, а в сердце думаем Ом Радхика Йенамага, Радика, я жажду быть только твоей служанкой. То есть проявляй вот это настроение внутри всегда. So I want to say a few words about Srila Gurudev's position on education. Хочу сказать несколько слов по поводу отношения Шрилы Гурудева к образованию. Because it's very profound and fascinating. Потому что это очень интересная тема. Perhaps you know Srila Gurudev's very dear servant, Pujapad Srila Bhaktivedanta Madhav Maharaj. Возможно, вы знаете приближенного севака Шрилы Гурудева, Шрилу Бхактивиданту Мадаву Махараджа. So when he was young, when he was at college, he wanted to run away and join the mat. Когда он был еще юным, он учился в колледже, он хотел бросить образование и присоединиться к матху. So that time Srila Gurudev said, no, don't come now, you should finish your college education. Но Гурудева дал ему наставление закончить образование, не бросать институт. Because I have many people to sweep the floor and wash the pots. Гурудев сказал, у меня достаточно уже людей, которые могут тут мыть полы и убираться на кухне. But I need more educated persons to engage in shastra seva. Мне сейчас нужны те квалифицированные в науке и образованные, чтобы участвовать в шастра севе. Because one important aspect of Srila Gurudev's mission in this world was to give us very, very important books of Srila Bhaktivinoda Thakura, Srila Vishnu Thakur Thakur and others. Одна из важных составляющих миссии Шрилы Гурудева это было дать нам возможность соприкоснуться с трудами Шрилы Бхактивинода Такура, Рупы Госвами и так далее. Вишванатхи Чакраварти Такура. Some of these books, the translations were already available, but they were not made by Mahabhagavat. То есть уже существовали переводы некоторых из этих трудов, но они не были составлены, переведены Махабхагават Вайшнава. So Srila Gurudev wanted to give the very authentic translations and also give his own commentary. Гурудева хотел дать аутентичный перевод и со своими комментариями ко многим трудам. Once Srila Gurudev was on a writing retreat in the Philippines, on the island of Cebu. And at that time he was writing his commentary on Srila Bhaktivinoda Thakura's Bhajan Rahasya. Однажды Шрила Гурудева остался на острове Сибу, на Филиппинах, чтобы писать
И там он писал комментарии на Бхаджана Рахасью Шрилы Бхактивинода Такура. So that time he said to me, Oh, as I am writing the commentary on Srila Bhaktivinoda Thakur's Bhajan Rahasya, I am realizing how Srila Bhaktivinoda Thakur, in the form of Kamala Manjari, is relishing these verses. Гурдева. And I am writing this. Гурдева сказал, вот я сейчас работаю, пишу эти комментарии, и вот с каждой строкой я осознаю все глубже и глубже, как Шрила Бхактивинода Такур в своей сварупе Камала Манджари, каким образом он служит и вкушает сладость Кришны. So Gurudev encouraged young people who are to complete their education and become expert in skills so that they can use those skills in Krishna's service. Часто Гурудева поощрял молодежь закончить образование, чтобы у них были определенные профессиональные навыки, какие-то академические, которые они могут использовать в служении Кришне. But on the other hand, Srila Gurudev used to say that those who go back to university after taking shelter of the spiritual master, have no faith in their holy master. То есть молодежь он поощрял продолжать заканчивать образование, но с другой стороны, Гурудев тоже у него была позиция определенная, что те, кто возвращается в университет после того, как они приняли прибежище у духовного учителя, это указывает на их отсутствие веры. To them, he used to say, "Try to study in the University of Srila Haridas Thakur." Таким он говорил: постарайтесь записаться в университет Шрилы Харидаса Такура. And enroll yourself in the department of the great scholar Srila Gogishodas Babaji Maharaj. As you know, he was famous that for the detail that he was illiterate from the material perspective. Srila Gurudev said, enroll in his department. Вначале, говорит, поступите в университет Шрилы Харидас Такура и там в отделение, в котором заведует Шрила Горкишодас Бабаджи Махарадж, на котором он декан. То есть все знают, что он был неграмотным, но все же вот Гурудева подчеркивал, что учитесь у него. Why? Почему? Чейто дарпанамарджанам Бава Махада Авагни Нирвапанам Сурья Кайрва Чандрика Витаранам Видьявадху Дживанам. Видьявадху Дживанам. This Харинам Санкиртан is the chaste wife. Sorry, Vidya, transcendental knowledge, is the chaste wife of Harinam Sankirtan. If you are engaged in Harinam Sankirtan, then all transcendental knowledge will be coming to serve that holy name and you will realize everything. Vidya. Является, трансцендентное знание является супругой, невестой Харинам Санкирты. То есть тот, кто воистину воспевает святые имена, обретет все необходимые знания, самые высшие знания. Mm-hmm. So, if you will try, you sit in one place without moving and chant 64 rounds. 1 lakh, 2 lakhs, 3 lakhs, and you will realize everything. То есть научитесь, как принимать прибежище у святого имени с верой, выделите это время, найдите его, проведите на одном месте, там столько часов воспевая лак харинамы, 2 лака, 3 лака, не отлучаясь никуда, и вы увидите, какие плоды это принесет. And if you will go and spend years in the godless communist atheist university, then or whatever you have developed, you can lose everything. Но, с другой стороны, можно все растерять, все свои духовные сокровища, проведя эти годы в коммунистических, вот этих бездушных, безбожных, атеистических учебных заведениях, которые все из души выкромсают там, то останешься ни с чем в результате. Once in Baja, Srila Gurudev said to me, I did not study so much. Однажды в Баджере, в Калифорнии, Гурудев сказал мне, я не особо учился. Because he knows I very much like to study. Потому что он знал, что я любил учиться. So Gurudev said, I did not study so much because when I read one verse, then I go so deeply into that, I become lost in the meaning of that one verse for 6 months. Гурудев сказал мне, я мало учился, потому что каждый раз я принимался за учебу, Шастры, я прочитывал один стих, но я настолько глубоко в него погружался, что мог застрять в одном стихе на 6 месяцев. Once we were staying in a Dharmashala in Varsana. Однажды мы жили в Дармашале, в общежитии на Варшане. And in the evening time, Srila Gurudev was sitting on a chair in the garden of the Dharmashala chanting japa. And a few devotees came and sat at his feet. Вечером Гурудева сидел там на улице, воспевал. Джапу и преданные несколько пришли, сели рядом с Шрилой Гурудевом.
So our very dear beloved friend, a disciple of Srila Prabhupada, Mahabuddhi Prabhu from America, he was there and he was telling Srila Gurudev about the Florida Vedic College that he'd made an online university for distance learning to get degrees which were accredited by the university system in America. И Махабодхи Прабху, ученик Шрилы Бхактивиданты Свами Прабхупады, преданный из Америки, он стал рассказывать Шри Гурудеву об университете, онлайн-университете, который он основал, Флорида Ведик Колледж, в том, что там он будет предоставить возможность преданным проходить какие-то курсы онлайн, получать образование и дипломы, которые аккредитированы другими, ну, обычными признанными университетами. I'm remembering this moment. Я припоминаю вот это мгновение. So, Mahabuddhi Prabhu was explaining all the different courses and things that they are teaching and his desire to develop it under Gurudev's guidance. И он рассказывал Гурудеву, он был очень воодушевлен вот этой идеей проекта, хотел под руководством Гурудева развивать этот онлайн Vedic College. And Gurudev was patiently listening. Гурудев очень терпеливо and thinking. Слушал, он был погружен в мысли. Then at the end of the presentation, he leaned forward, he said, at this college, can you teach a boy to not be attracted to a girl? А потом, после того, как эта долгая презентация закончилась, Гурудев так нагнулся к этому преданному и спросил, а в этой образовательном, в этом университете ты сможешь обучить юнош, как не испытывать влечение к девушкам? So, this was part of Srila Gurudev's theme, that theoretical knowledge, he used to say, theoretical knowledge is no knowledge at all. То есть вот это была тема важная для Гурудева. Он говорил, что теоретические познания – это не знание. Because you can memorize and know so many things in theory. But when Maya comes and takes you by the throat and then drags you down, then you are helpless. Можно сколько предметов зазубрить, все там заучить, но когда Майя придет и возьмет цепкой хваткой, то все, ты ничего ты не поделаешь, все эти познания тебе не помогут. Once there was a devotee, a Srila Prabhupada disciple, and he had become a professor, and he had been studying at Harvard University. И также был один преданный, который был учеником Шрилы Прабхупады, он закончил Гарвардский университет. If he's listening to the class, then I give him my pranam, Prabhu. He told me this himself. И он сам рассказал мне историю, если он этот класс слушает или когда-то услышит, я кланяюсь ему. So he had gone to India, and he had a grant to make a microfilm of all the manuscripts of the Goswamis in the Vrindavan Research Institute. И он отправился там, ему дали какой-то грант от университета, он отправился в Индию на микрофильм, стал снимать все книги наших ачарий. So he told me he came to Mathura, where Srila Prabhupada, his guru, had taken sannyas, and he came to visit my Gurudev and tell him all about the projects he was working on. И он позже мне рассказывал эту историю, что он приехал в Матуру, потому что он знал, что там Шрила Прабхупада получил саньясу от Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махараджи. Там он познакомился с нашим Гурудевом и рассказывал ему о своем проекте. So he was very full of enthusiasm and speaking for a long time, telling Gurudev, oh, I've studied this and we have been making microfilm about that. And Gurudev was listening for a long time, patiently. И он с полным энтузиазмом так долго-долго рассказывал Шриле Гурудеву нашему о том, вот где он учился, что он учил, и вот о всех этих проектах, в которых он был, и вот какой сейчас проект он осуществляет в данный момент. When that devotee ran out of things to say, then Gurudev just leaned forward and said, and what have you realized? И он долго-долго рассказывал Гурудеву, когда он наконец-то уже запал иссяк, было нечего сказать. Гурудев вот так посмотрел на него и что ты реализовал? So Srila Gurudev was a great essentialist. A Vaishnava is Saragrahi. They take the essence of everything. And for Gurudev, he would emphasize that anubhav, anubhuti, we should strive every day and beg for some realization. Гурудев был сараграхи, он всегда смотрел в корень всего, в суть. То есть он понимал, что главное анубава, что должны быть реализации, что бесконечно учиться, вот эти теоретические познания, они нас не спасут, и что нужно конкретно
прилагать усилия для того, чтобы у нас были реализации. All our chanting and service, and by doing this, we don't want any worldly remuneration. Only we are crying and begging all the time for some anubhav, a drop of realization, by which our greed will grow and grow. То есть наша преданная деятельность, то есть харинама, все наши служения, мы не ищем никакой мирской награды за эту деятельность, но мы все молимся искренне за хоть капельку анубавы, трансцендентных вот этих откровений, трансцендентных эмоций, чтобы они начинали появляться в нашем сердце. So, Srila Gurudev's genius was not recognized by those persons who had a Pandit Abhiman, the identification, I am a great scholar, or even those who had the desire to become a Pandit. То есть гениальность Гурудева оставалась скрытой тех, кто, у кого был Пандит Абиман, те, кто гордились своими познаниями или хотели стать общепризнанными какими-то пандитами, авторитетами. Gurudev had one disciple, and he was working on Srila Gurudev's books, but he used to go and visit another scholar and study Sanskrit grammar and different things from him. And then he would come back. Gurudev said, no, don't go there. And but he kept going. After some time, he went away. Гурудева был один ученик, который был учеником Гурудева, но периодически, так как он любил учиться и он любил санскрит, он часто отлучался, навещал другого там вайшнава ученого, с которым они разбирались там в санскритских всяких грамматических вопросах и так далее. В какой-то момент Гурудева его предостерег, он сказал, хватит вот так отлучаться, не надо тебе туда все время ходить. Но он не прислушался к совету, и со временем он совершенно как-то отпал. We should try to learn Shastra. But Gurudev's emphasis was, is we are not studying. We are not students in that sense. But when we open the Shastra, then we pray to the speaker of the Shastra, oh Shukadev Goswami, oh Rupa Goswami, please be merciful to me. And we're doing the Chid Anushilanam, a transcendental cultivation of moods which are favorable for the service of Radha and Krishna. We are not like college students. Our study is act of devotion itself. То есть нужно понимать, конечно же, что шастру следует изучать, но Гурудева пытался донести до всех, что мы не студенты в университете, мы не зубрим, сидя за учебниками, а что когда мы открываем шастру, мы совершаем чит анушиланам, мы культивируем вот это приход трансцендентных знаний, что мы служим шастре, молимся шастре, чтобы то, что автор этой шастры хотел поведать, чтобы оно стало одним с нашим сердцем. Now he is a famous guru in another institution. He was coming to hear from Gurudev every day. And one morning Gurudev came outside of his room and he saw that his shoes were brand new. They were the same, but brand new. And he realized that this devotee had stolen his old shoes and replaced them with exactly the same type. Один преданный из Искона, из старших преданных, он часто навещал Гурудева, приходил к нему. И однажды Гурудева, выйдя из своей комнаты, заметил, что его старые сандали исчезли, и вместо них стоят такие же самые, только новые уже. Что кто-то подменил, забрал его старую обувь и поставил новые взамен. So when Gurudev came out of his room and looked down at his shoes, then he looked up and saw that devotee. And he said, I never tried to take any of my Gurudev's things. I only wanted to take his bath. И Гурудева взглянул на эти новые сандали, посмотрел по сторонам, заметил этого преданного и сказал ему, я никогда не стремился получить сандали своего Гурудева. Я всегда стремился обрести Бхаву своего Гурудева. And Srila Gurudev was successful in that. И Гурудева, конечно же, преуспел в этом. Once in Hawaii, he told me, he said that my sadhana in this life is now complete. Однажды, когда мы были на Гавайских островах, Гурудева взглянул на меня и сказал, моя садхана в этом мире завершена. I have no further reason to stay in this world. Нет больше причин на то, чтобы оставаться тут. But I am staying here just for you. Но я продолжаю оставаться лишь ради тебя. And I took it that it means for all of his, he's staying for us, all of his disciples. Но я, конечно же, ты не принял, что ради тебя, я принял, что это ради всех вас, моих учеников, это единственная причина, по которой я тут задерживаюсь. So in
June 2010 Srila Gurudev visited USA for the last time. И в июне 2010 года в последний раз Шрила Гурудева посетил Лос-Анджелес. And he told the devotees, this will be my last visit here. И уже сказал преданным, что это последний мой визит к вам. And then he went back to India. И он затем вернулся в Индию. And then the last place that he went outside of India was Moscow in Russia. Ну, последнее место, которое Шрила Гурудева посетил, это была Москва, Россия. And then on his way back, the very last place he was in outside of India was the home of Shakuntala Mankani, a very dear devotee. If you were on Parikrama last year with us, then you'll know. Самое последнее место за пределами Индии по пути из Москвы он остановился в доме нашей дорогой Шакунталы. Вы все знаете ее с прошлой парикрамы, мама, которую мы называли мама Мангани. Вот Гурудева погостил у нее в доме в Дубае. Every year I always go to the home of Mama Mangani. That is a holy tirtha, the last place outside of India where Gurudev stayed. Я ежегодно посещаю этот дом, потому что это святая тирха, последнее место, которое Гурудева посетил до того, как он вернулся уже тогда в Индию, завершающие свои лилы на земле. And then Srila Gurudev came back to India. И Гурудева вернулся обратно в Индию. And it was during Brajmano Parikrama, during Kartik, the day was coming, the disappearance day of Srila Vaman Goswami Maharaj. И это была уже Картика, и когда приближался день ухода Шрилы Бхактивиданты Ваманы Махараджа. And Srila Gurudev was having his illness pastime. И все, кто был там в это время, уже помнят состояние, в котором был Шрила Гурудева, то есть тоже у него были лилы болезни. It appeared that at that time his condition was extremely critical, and Gurudev said, "I will leave this world on Srila Vaman Maharaj's day." И приближался, то есть состояние Гурудева уже было таким критическим, а преданные знали, что несколько лет до этого Гурудева предрек, он сказал, я уйду в день Вамана Махараджа, и наступал уже этот день во время Картики, день ухода Ваман Махараджа. So when that day came, everyone was in great anxiety and praying. То есть уже в канун, вечер до этого дня, все нервничали, преданные молились. Наступил этот день, и все каждые там пять минут сверялись, как Гурудев. The day passed, and Srila Gurudev was still with us, and then after that, his health recovered somewhat. Ну, этот день прошел благополучно, и Гурудев оставался с нами. На следующий день все как-то успокоились, и потом пошла такая ремиссия. Казалось, что Гурудеве уже становится гораздо значительно лучше. And he went, because it was very cold in Brajmandal at that time, for his aid his recovery, the devotees were thinking, but for his special pastime, he went to Jagannath Puri and he was staying there at Jaisi Damodar Gaudiya Mat, his mat, which is at Chakratirtha, the place where Lord Jagannath appeared. И, то есть, прошла Картика благополучно, преданные расслабились, думали, все будет хорошо, и после Картики Гурудева поехал в Джаганатхапури, так как там климат гораздо мягче, теплее. И все думали, что он просто едет на реабилитацию, восстановить здоровье, не понимая, что он едет завершить свои лилы там. And because he is a Mahabhagavat and he is Satya Sankalpa, whatever words he speaks, they come true. So, там Гурудева остановился в Джая Шри Дамодар Гаудия Матхи, в своем Матхи у Чакра Тиртхи. И так как Гурудев обладает силой Сатья Санкалпы, то, что он предрек, оно должно исполниться. Mm-hmm. So on the 29th of December 2010 at 3 a.m. And that day was the appearance day of Srila Bhaktivedanta Vaman Goswami, his very dear godbrother. On the day his godbrother appeared in this world, Srila Gurudev became abracadabra, disappeared from this world. И 29 декабря 2010 года в 3 утра Шрила Гурудева вошел в нити лилы Радхи и Кришны, и титхи этого дня совпало с днем явления его дорогого брата в Боге Шрилы Бхактивиданты Вамана Махараджа. То есть то, что Гурудева сказал, свершилось. Я уйду в день Вамана Махараджа. And throwing all of his disciples into the ocean of separation. Ч
тем самым оставим всех своих учеников в океане разлуки. Srila Gurudev used to say, when Rupa Goswami left this world, then Raghunath Das Goswami was devastated. Gurudev рассказывал часто о том, что происходило с Шрилой Рагунатхой Дасой Госвами после того, как Рупа Госвами ушел из этого мира. Он был в полном отчаянии. And he prayed, Sunyayate Mahagostam Garindro Jagrayate Vyagratundayate Kundam Jivatu Rahitasave. O Rupa Goswami, without you, this whole Brajmandal seems the empty void. Рагунатх Дас Госвами говорил, что без тебя, Рупа Госвами, вся Брачамандала стала пустыней какой-то для меня. О, Рупа Госвами, without you, this Гирирадж Говардхан, whom I have glorified and served so much, now seems like the mouth of a python about to devour me. Я так любил Гирираджа Говардхана, но теперь, после твоего ухода, он пугает меня, он кажется какой-то пастью питона, который готов напасть и проглотить меня. О, Рупа Госвами, without you, Радакунд, whose banks I have taken shelter of and whom I have glorified. See, she seems, when I look at Radakund, it is so painful, like the mouth of a tigress waiting to devour me at once. Без тебя в моей жизни, Рупа Госвами, моя любимая Радакунда, которую я постоянно прославлял, сейчас она мне кажется жуткой тигрицей, раскрывшей пасть, чтобы съесть меня. О, Рупа Госвами, you are my life and soul. I cannot live without you. Рупа Госвами, ты моя жизнь, ты моя душа, я не могу жить без тебя. These are the moods that Srila Gurudev has revealed to the world. Это настроение, которое Шрила Гурудева явил этому миру. The intense separation of Raghunath Das Goswami for Rupa Goswami is like an endless ocean. Чувство разлуки, которое испытывает Рагхунатха Дас Госвами по отношению к своему любимому Рупе Госвами, падает в бескрайний океан. We cannot conceive of its intensity. Мы даже себе представить не можем, насколько интенсивны эти чувства. But those who have served Srila Gurudev with their heart and soul, when Gurudev discovered his apricot lila, unmanifest pastimes, then this was Gurudev's last mercy upon us. To have some glimpse of that separation. Но те, кто сердцем, душой верно служили Шри Гурудеву, получили вот этот последний дар от Шри Гурудева, что своим уходом он позволил прочувствовать хоть каплю вот этого океана интенсивных чувств разлуки с ним. And the disciple should never think my Gurudev has left. Ученик никогда не должен считать, что мой Гурудев Gurudev is with me. Ушел куда-то или его нет. Гурудев всегда со мной. At all times. Гурудев всегда рядом, постоянно and I рядом. I should go on hearing, chanting, remembering, serving with full energy and full enthusiasm. Oh, just as it was going on by his mercy when he was manifest. Ученик не должен расслабляться после ухода гуру. Он должен думать подобно тому, как я активно был задействован в бхакти, участвовал в парикрамах, слушал, общался с вайшнамами во время того, как Гурудева был пракат. Я должен продолжать в том же духе, потому что Гурудев всегда рядом, он все видит, он меня напутствует. If a disciple will have such guru nishtha, then gradually as they go on serving and chanting the holy names, and trying to enter into the realm of bhajan, then they can realize the genius of Srila Gurudev was not in the panditya, the scholarship of this world, but in the tasting of the layers and layers and layers of the mysteries of prem. И если ученик будет культивировать в себе такие настроения и практиковать таким образом, то он со временем познает гениальность, величие своего Гурудева и поймет, что оно заключается не в том, как замечательно Гурудев знал санскрит и сколько шлок, и как он мог объяснять шастры, а гениальность заключается Гурудева в том, в способности вкушать бесчисленные вот эти оттенки, слои премы. Oh, they can realize the sweetness of that very tricky boy who plays a flute and charms the whole universe.
even trees and creepers. Они смогут познать сладость того хитрого юноши, который своей игрой на флейте очаровывает сердца всех движущихся и неподвижных живых существ, даже деревьев. Вейном карамни патитам скалитам шикандам, брастанча пита басанам браджараджа сунам, яся шарагата вимочитаса тамрадика прачейма кадарасена. And more than that, one can realize the beauty of Srimati Radhika, who is so beautiful that just by the arrow of her glance, then that flute player Krishna drops his flute. Но что еще важнее, что этому преданному может посчастливиться вкусить сладость очарования Катакши Шримати Радики, ее взгляда, брошенного из уголка глаз, что этот взгляд может просто подкосить колено Шри Кришна, он выронит флейту из своих рук. Яся катакша шарагата виморчитася. His pitamba falls from his shoulder. His peacock feather falls to the ground and Krishna himself also faints. Если Кришна становится мишенью этой катакши, то все, он беспомощен, он полностью уязвим. Питамбара начинает не спадать с его плечей, выроняет флейту из рук, он уже ноги не держит его. And then, он мурчит. Oh, Radhika tries to revive him. И потом же Радика пытается помочь ему прийти в чувство. But it's not possible. Но это невозможно. Then by her glance, she will tell her mandaris to sing in Madan Rag. Madan Rag is the antidote to the arrows of Radhika's Madanakya Mahabhava. И тогда Радика взглядом повелит своим мандире начать петь мелодию Madan Раги, потому что именно вот Madan Раги является противоядием Катакши Шримати Радики. Камала Манджари, that is Srila Bhaktivinoda Thakura, and our Gurudev in his Manjari Supa there singing beautifully in a Madana Rag, and by which Krishna opens his beautiful lotus eyes and comes back to consciousness. Камала Манджари, то есть Бхактивинода Такура, наш Гурудева, эти манджари стоят там и поют хором все Madan Ragu, постепенно, пока Кришна приходит в себя и начинает открывать глаза. So we are praying that Srila Gurudev will sprinkle his mercy upon us, that we can serve him forever and one day join in that beautiful chorus. И мы молимся Шили Гурудеву, чтобы он пролил свою милость на нас, чтобы один прекрасный ему день мы тоже оказались там рядом с ним и пели в этом хоре. Сила Гурудева ки джай. Сила Прабхупад ки джай. Вале си Радхарамана лала ки джай. Вале Бриндавана Бихари лала ки джай. Варасани вали ки джай. Вришабану Радж Кумари джу ки джай. Джай джай Сри Радхе Шам. Нитай Гаура Ситаната Прейманандей Хари Хари Бо. Хари Бо.